Добрый день, дорогие друзья! Кормим голубей, говорим о голубях, наблюдаем за голубями. Всех с наступившим сезоном. Уже многие уличных голубятник даже уже птенцы есть у людей. У меня все рядочком. Молодежь растет. По сути, скоро уже будет заканчивать сезон. Голубям тоже надо давать отдыхать. Полноценно 3 вывода взял. Ну, сейчас вот, может быть, кого-то еще на 4-й пак пущу, если будет все нормально. А так уже птенцов много. Собственно, что запланировал, все кольца развесил. Все 45 штук. Ну, голуби, как видите, бодрые. Молодежь растет. Сегодня очередную партию молодых перенес сюда. Учить скушать. Чайки. Там он тоже молодые. Чернопеги получился. Кормилочки молоденькие. В целом все хорошо. Еще хотел вот рассказать, я уже говорил о нем. Такой вот препарат от хрипов. Польодоксин. Вот. Классная вещь. Попробовал в этом году, очень здорово. Вот. Захрипел прям голубь один. Не надо не всех пропать, по капельке. Утром прям сплю в капельку и вечером. 3-4 дня рукой снимает. Даже маленьким вот птенцам, глянь, вот бывает пищат вот громко, а бывает вот как хрипят. Прям капельку. 2-3 дня. Ну, взрослым подольше. И здорово. Мне прям понравился вот этот препарат. Раньше с хрипячкой мучился часто. И среди взрослых голубей бывало, приходилось тогда этим, как же его, доксициклин, эту капсулу берешь, высыпаешь, делишь. А вот это вот, прям вот этот полиодоксин. И стоит чуть копеечки там. Очень здорово. Ну что сказать, годом в принципе доволен, есть что себе оставить, есть что продать, есть что погонять. Туда уже тоже партия оттащил простеньких. Уже выходят, выскакивают. В общем, все здорово. Все хорошо. Чайчик, конечно, буду разгребать. Вот видите, что получается. И лимонный, и сиреневый, и синий, и красный. И все это от красных. Вот все хочу разгрести по цветам. Я, собственно, вероятнее всего оставлю только красных. Этих всех уберу. Такие вот милые.
чернопятен вот никак в этом году что-то все. Сейчас вот получилась одна, ну простая в доску. Так все по-прежнему. Погода вот никак на улице не восстановится так, как надо по-весеннему. Чтоб тепло было все. Потому что уже здесь много у меня уже. Пора на вольер отправлять, на уличный. А еще пока не можем. Потому что там вольер такой, ну, из сетки. Еще травы нет, ничего там особенного. На земле-то еще возиться рановато. Так уже набрали много молодых. Отдыхают себя там. Вот такие вот дела. Сейчас вот чернопей их перепарил. Может быть, что-то поинтереснее пойдет. Сейчас вот этой самки вот только снеслась вот она. Красивый вот этот яичко от прошлогоднего улова. Мне нравится, вот он какой-то весенький такой. Приятный. И вот от него в этом году птенец тоже интересно получился. Значит, слиняет, вот не знаю, посмотрю, как у него там будет с фигурой. Я имею в виду, будет вислость, нет? Эту голубочку вот приобрели чернопегую. Вот пока не знаю, как он будет. Это белого бы чуть-чуть. Ну, очень интересно. Говорят, что привезли с Москвы, я не знаю. Они водили уже ей прошлый год. В этом году она нам досталась. Может быть, получится зацепить.
Белые торловки-то они вот всякие есть и свои. Вот еще голубчик вообще не была в работе в этом году. Тоже так неплохая головой. Сейчас вот товарищ там будет спаривать, уже уличного лужатника, вот заберет ее. Я не знаю, какой там у него голубь еще есть интересный тоже. Вот еще по Эдиковым кровям. Эдик Никифоров такой у нас был. Ну, в смысле, он и есть, дай бог ему здоровья. Сейчас просто не держит голубей. Уже старенький стал. По его кровям вот есть голубок один у нас там. А вот эти-то они все по Алексеевым. С Рязанской области, Алексей Ольховник. Мне как-то вот тогда в свое время, когда Эдик держал, здесь Тамбовский наш, тогда опыта такого не было, чтобы удержать эту птицу. Покупал у него свой класс. Ну как, то не отведешь, то еще что-нибудь. Болячка залетала, наверное, раза два. Ну, в общем, не было опыта. И как-то не зацепился так, что плотно. А потом уже, когда вот все это пришло с годами, он уже перевел в голубей. По-моему, тоже в Москву всех увезли, не знаю даже куда они делись. Кое у кого-то так пооставалось. Вот они как-то были, у них лоб что ли повыше был. Какие-то вот они были интересные. Ну и чернобеги были неплохие. Они вот были на чернобеги какие-то, вот сейчас они миловидные такие, какие-то нежные все. А у него вот именно грубые такие, заросшие были. Ну красивые тоже. Все поломанные, такие прогнутые по фигуре. Кто что любит, кто любит понежнее, отбирает понежнее, приобретает голубей понежнее, кто любит погрубее, ищет себе голубей погрубее. Дело личное каждого. Ну, в общем, всем удачи в разведении. Сезон начался. Подписывайтесь, будем снимать, будем показывать. Сейчас молодежь начнет вылинивать. Будем снимать их на вольерах. Всем пока.